Здравствуйте! Мы продолжаем изучение Торы по недельным главам, и сегодня у нас недельная глава Бо, урок первый. Напомним, что остановились мы с вами как раз на тот, на тот момент, когда объявлена была следующая казнь после Града. Это была казнь нашествия Саранчи, но так мы еще не успели эту казнь пронаблюдать. Итак, посмотрим, о чем будет речь сегодня. И напомним лишний раз, что нам остается с вами изучить три последние казни. В результате, во время десятой, последней египетской казни, народ Израиля обретет свободу. «И сказал Господь Маше, «Войди к Паро, ибо я отягощил, неприступным сделал его сердце, и сердце его рабов, чтобы мне совершить эти мои знамения в его среде» и чтобы ты рассказывал во всеуслышание сына твоего и сына твоего сына о том, как я глумился над Мицраимом и о моих знамениях, которые я совершил среди них, и чтобы вы знали, что я Господь». Здесь мы видим прямое объяснение, какой был смысл во всех египетских казнях. Кроме всего прочего, что египтяне должны сейчас понести наказание за все свои грехи и издевательства над еврейским народом. Кроме этого, обратите внимание, в последних словах Прозвучало, чтобы вы знали, что я Господь. Таким образом, десять казней египетских нужны были не столько египтянам, сколько евреям, чтобы окончательно поверить в могущество и во всемогущество Всевышнего. И пришел Маше и Аарон к Паро и сказали ему, так сказал Господь Бог Еврим, до каких пор тебе отказываться смириться предо мною? Отпусти мой народ, и они будут служить мне». Ибо если откажешься отпустить мой народ, вот я наведу завтра саранчу в твои пределы. И покроет она весь вид, то есть поверхность земли, и не сможет никто видеть землю. И истребит саранча остаток, уцелевший у вас от града, и объест она всякое дерево, растущее у вас в поле. Здесь мы видим прямую связь казни саранчой с предыдущей казнью с градом египетским. Тогда еще египтяне, если вы помните, были очень довольны, очень рады тем, что град не побил абсолютно все растения, так как некоторые растения были еще настолько нежными и мягкими, что они склонились под ударами града, а затем, после того, как град закончился, снова они воспряли и ожили. Здесь же вдруг только доходит до египтян, что не все растения были побиты лишь с одной целью, чтобы могла состояться следующая казнь а именно нашествие саранчи, и все уцелевшее от града останется саранче в пищу. И наполнятся ею твои дома и дома всех твоих слуг, и дома всех мицрим, чего не видели твои отцы и отцы твоих отцов до пребывания своего на земле до сего дня. И повернулся он, и вышел он от поро. Значит, Маше закончил говорить, он объявил сейчас фараону о приближающейся казни, повернулся и вышел. Что же должно произойти дальше? Обычно, если мы сравним это с предыдущими казнями, как они объявлялись, то в этот момент обычно Маше выходил, производил ту или иную казнь, затем фараон говорил, прошу тебя, убери это несчастье от меня, Маше молился и убирал данное наказание, после чего фараон передумывал, говорил, я пошутил, я передумал, у меня были иные планы. Здесь совсем мы видим не такой сюжет. Здесь Маше вышел, а мы, как бы с вами остаемся в сюжетной линии, там, во дворце, и продолжаем наблюдать за реакцией фараона и его подданных. И сказали слуги поро Ему. До каких пор будет этот для нас преткновением? Этот это кто, по-вашему? Маше или Бог? Вы считаете, что Маше? А вы считаете, что Бог. А на самом деле и вы, и вы э, правы. Дело в том, что мудрецы как раз очень серьезно рассуждают по этому поводу, кто этот для нас преткновение. С одной стороны, по-простому, это, конечно, Маше, который приходит, объявляет казни, и потом после него несчастья начинаются. Но ведь уже более продвинутые египтяне должны были бы догадаться. Идет речь о Всевышнем, который стал препятствием для египтян, и поэтому, пока мы не отпустим еврея, он по-прежнему будет чинить нам препятствия. Неужели еще не знаешь, что погиб Мицраем? И возвращены были Маше и Арон к Паро, и сказал он им, идите служите Господу Богу вашему, но кто и кто идет, то есть кто есть идущие. Значит, заметьте, что слуги позволили себе сделать фараону замечание, отпусти этих людей, пусть они уже идут служить своему Богу. И во-вторых, они говорят, погибает Египет по твоей вине, фараон, что ты не отпускаешь евреев. Сейчас Маше и Аарона вернули назад во дворец и говорят, хорошо, говорит фараон, идите на все четыре стороны, только, пожалуйста, список, кто пойдет, кто и кто пойдет. И сказал Маше, с нашими юношами и с нашими старцами пойдем, с нашими сыновьями и нашими дочерьми с нашим мелким и нашим крупным скотом, ведь праздник Господний у нас. И сказал он им, да будет так Господь с вами, как я отпущу вас и ваших детей. Смотрите, недобрая вам предстоит. Любопытная фраза. Значит, фараон их не отпускает. По какой-то причине фараон решил что всем идти не положено. Давайте попробуем понять его точку зрения, что ему мешает согласиться с тем, чтобы все евреи пошли сейчас и принесли жертвы своему Богу. В понимании фараона... Нет такого, чтобы каждый человек был священнослужителем. Есть каста жрецов, они занимаются этим делом. Ну и еще, допустим, мужчин как-то можно пригласить в качестве массовки на некий праздник, который осуществляют египетские жрецы. Но что там делать женщинам и детям? Поэтому фараон очень удивлен, что они хотят уходить все, да еще и все стада с собой увести. Какой в этом смысл? Нет, говорит фараон: Я вас не отпущу, потому что недоброе вам предстоит. Я за вас переживаю, там в пустыне может с вами что-то случиться. И вдруг фараон, заметьте, выступает в роли такого заботливого хозяина, который переживает за судьбу своих рабов, как бы чего с вами плохого не произошло? Любопытный, любопытный речевой оборот использует фараон. Он говорит: Да будет так Господь с вами, как я отпущу вас. Из этой фразы видно. Что он э, фактически сейчас сказал, во-первых, я не верю, что с вами Бог. И вот насколько с вами Бог, а я считаю, что с вами его нету, что с вами Бога на 0%. Вот настолько на 0% я вас и отпущу. Э, но на самом деле фраза оказалась гораздо более глубокой. На самом-то деле Всевышний с еврейским народом, особенно в данный момент, во время этой максимальной поддержки, когда наказывают... Э, обидчиков Израиля. Здесь Бог с Израилем более, чем когда бы то ни было. На 150% Бог раскрывается сынам Израиля сейчас, а значит настолько же фараон обязан будет евреев отпустить. Другими словами говорят комментаторы, больше, чем вы просите, я вам дам, потому что больше, чем я предполагал, Бог был с вами. В том же процентном соотношении. Здесь фараон связал раскрываемость Всевышнего в народе с тем, насколько он евреев отпустит, или можно сказать иначе, как он евреев отпустит. Так как Бог был более, чем фараон этого ожидал, так и отпустит он их, то есть э, даст им еще с собой подарки, более, чем евреи могли от, от него ожидать. Там, где фараон говорит, смотрите, недоброе вам предстоит, дословно, буквально здесь написано «ра негет пнейхем», некое зло перед вашими лицами. Но, говорят комментаторы, вот это вот Раа перед, перед вашими лицами. Раа это же еще имя одного из божеств Египта. И вот об этом есть любопытный мидраж. Астрологи фараона рассказали ему, что есть некая красная звезда поднялась, которую считали египтяне ночным глазом бога солнца. Бога солнца они называли Ра, как известно многим. Ночным же его глазом считалась планета Марс, она действительно красноватого цвета. И считалось, что днем э, Ра смотрит на мир добрым глазом, а ночью злым. И вот э, в то время года, когда собираются евреи уходить, напомним, что это ранняя весна, действительно Марс очень хорошо виден в данных широтах. И вот жрецы сказали фараону, Ра открыл свой красный глаз, а значит всякий, кто уйдет в пустыню, а именно над пустыней в это время появлялась планета Марс, хорошо была видна, кто уйдет в пустыню, того кровь прольется, потому что глаз у этого Ра, он красный. И вот поэтому, когда евреи ушли, египтяне еще долгие годы после этого, а именно 40 лет евреи странствовали по пустыне, так вот египтяне в течение всего этого периода говорили, ничего-ничего, пусть идут, все равно ра их настигнет и кровь их прольется в пустыне. На 40 году в по пустыне Иешуа Бенун, преемник Мошея, сказал всем евреям сделать обрезание, потому что в течение 40 лет никто из них обрезания не делал. Когда они совершили обрезание, сказано, встал Иешуа и поднял он нож, которым совершал обрезание, к небесам и сказал, вот та кровь, которая должна была пролиться в пустыне, и иной крови ни капли больше не прольется. Сегодня я снял позор египетский с вас, Говорит Иешуа, обращаясь к еврейскому народу. А что это за египетский позор? Это вот их э, напутствие такое недружелюбное. Мы видим вашу кровь в пустыне, как она прольется. И вот это вот видение э, еврейского бедствия в пустыне, фараон как раз и сформулировал, я вижу Ра перед вашими лицами. Не Ра в смысле зло, а Ра в смысле имя собственное. Имя этого божества, которое сейчас перед вашими лицами. И если пойдете в пустыню, Ра будет вам как как говорится, светить в лицо. То есть, э, все это в, вы получите, потому что обращены ваши лица к пустыне, а над пустыней сейчас царствует кровавый красный глаз этого божества. Итак, фараон отказывается их отпустить, по крайней мере, отпустить всех он точно них не согласен. И сейчас он объяснит, кого бы он отпустил со своей египетской точки зрения, согласно которой, как мы сказали, ну есть каста жрецов, ну еще максимум мужчины, но ну, уж точно женщин и детей с собой тащить совершенно, совершенно это лишнее. Не так. Идите же вы, мужчины, и служите Господу, ибо этого вы домогаетесь. И изгнал он их от лица поро. Значит, вы, мужчины, идите, вы же этого просите. Пока ни одна женщина во дворец не приходила просить об этом, приходили мужчины, вы этого домогаетесь, вы этого требуете от меня, вот вы и пойдете. А больше никого я не отпущу. Я же не злодей, какой говорит фараон. Это же детей послать на верную смерть. Женщин, как будто это не тот фараон, которому, как мы учили из Мидрашей, каждое утро наполняли ванну, закалывая для него около 400 младенцев, наполняя их кровью этот бассейн, где фараон принимал ванны каждое утро, пытаясь таким образом излечиться от проказа. Как будто это не тот фараон, по приказу которого детей швыряли в реку Нил на съедение аллигатором. Это не тот фараон, который живьем замуровывал младенцев, в эти блоки цементные или бетонные, как можно их назвать, материал, для которых месили как раз евреи своими ногами, как будто это совсем не тот безжалостный правитель, о котором мы читали до этого, он переживает за судьбы детей, он выступает как великий гуманист, вы, евреи, требуете плохого для своих детей, а я же, мой долг позаботиться и защитить неразумных моих рабов, чтобы они своим детям не причинили дополнительного ущерба. Аналогичное явление наши мудрецы описывают нам во времена правления греков. События, которые хорошо отмечены в еврейской традиции праздником Ханука. Когда шла война, в которой истреблялись, физически истреблялись, уничтожались евреи, партизанские отряды, громились войсками эллинистов и при этом евреям запрещали делать обрезание детям как это объяснялось это же варварский обычай и кто как не мы культурные греки должны запретить вам темным евреям делать обрезание ваших детей но при этом нисколько не стесняясь убивались и дети и взрослые в этих зачистках которые эллинисты проводили в еврейских деревнях в Галилее, когда на холмах боролись с повстанцами маковеями Аналогичное явление, то есть когда язычник пытается начинать переживать за судьбу еврейского народа, выступает в роли великого гуманиста, забывая многотысячных жертвах, многомиллионных жертвах концлагерей, газовых камер и прочего-прочего. Вдруг он становится таким добрым, который переживает, что же будет с еврейскими детьми. Разумеется, что ничего, кроме лицемерия, мы в этих словах найти не можем. И любопытно будет, что же на самом деле саранча произведет сейчас над Египтом, какой на какой силы будет разрушение и дальше нас ждут еще весьма любопытные казни, это тьма египетская, одна эта тьма, хотя бы стоило бы того, чтобы отдельный раз собраться и еще раз изучить очередной дневной урок Торы, но это все нас ожидает с вами на следующем уроке, а на этом наш сегодняшний урок заканчивается.